заходим. Ромчик. Здесь сначала просят заполнить вот такую анкетку. Имя, фамилия, отчество. Здесь, когда заходишь, берешь билетики, дают вот такую еду для зверюшек. Также нужно одеть чистые бахилы. Ручки нужно продезинфицировать. Подставляй ручки. Чтобы идти к зверюшкам с чистыми ручками. Давай ножки сюда. Одеваем чистые бахилы. Диана тоже одевается. Также здесь деткам дают конфетки. На них даже написано «Енот и я». Заходим в середину. О, Диана сразу кого-то увидела. Ух ты, вот это да, здесь на самом деле можно зайти в середину и со всеми подружиться. Сейчас пойдем дружить. Первое, к кому мы зайдем, это утка-мандаринка. Мы с Дианой уже здесь, в середине. Вот такие уточки прикольные. Вы знаете, как эта уточка называется? Она называется утка-мандаринка. Смотри, какие уточки. Рома, это не тебе, это уткам. Это мы для уток взяли еду. Бери одну штучку и брось им туда. Может, они будут кушать? Мне кажется, они уже наелись. Ой, мы нашли здесь еще такую черепашку живую, которая спряталась. Тут живая черепашка, вон она спряталась. Живая, самая настоящая. Смотри. Кто хочет ее погладить? Смотри, какая черепаха. Она лапки высовывает, смотри. Сейчас мы зайдем к енотикам. Енот полоскун. Вот это да! Можно, конечно. Они все Здесь такие хорошие енотики маленькие. Подожди, интересно. Да, сейчас они придут. Они, конечно, на еду съел. Давай предложим. Видите, они, у них обед, они спят. Давай. Подходи ближе, боишься? Боже, какой Давай. прикольный. Не бойся. Диана дает енотикам кушать. Ням-ням, да, енотик кушает. Не спеши. Вот это да. Кушает виноградик, да? Он идет к нам. Вот это Смотри, делай вот так. А, вот он пришел. А, смотри. И енотик А, пришел смотри, к нам. виноградик давай. Давайте вот этому дадим, давайте. Нет, это не хочет дать. Кушает, скажи. Резко нельзя делать, да, потому что они еще немножко волнуются. Они Енот на сухо. Они что едят? Тоже виноград? Ай, он ко мне пришел. О, боже. Ой, что не ищет? Надо перекусить. Ой. А ну, Ромчик, дай мне яблочко. На открытой ручке, вот так вот, на открытой ручке давай. Дианочка, не бойся. О, боже, он где-то за меня залез. Он взял! Он кушает это! Что он кушает? Ну вот этот вообще без комплексов, я скажу. Да, он самый такой ручной. Давайте, у меня занят. Не бойтесь, он такой, он очень ручной. Знаете его сад? Не, пусть посидит. Енотов пришел в гости к маме.
боится. Сейчас Рома с Дианой будут кормить. Хватит, у нас закончился, надо будет еще. Бери яблочко, давай. Янка, на, хочешь? Ну, давай. Кормим. Ой, ты хороший. Енотиков. Ты пришел к нам в гости. Слышь, ням-ням. Ручной такой. Вот это да. Какой у них хвост большой. Хвост большой? Они вегетарианцы. Покорми, Дианочка, покорми. Яна? Вот да. Можешь еще дать сухарик? Морковку дает Диана. Ну, Рома дает сухарик. Ням, говорит. Он дал сухарик. Сухарик ему дал? Он есть сухарик. Да, это на ужин будет играть О, всё. там такой нескромный. Забрал Так, все. тихо, тихо, Весь тихо. стаканчик еды. Тут вот очень голодный. Какой лакомство. Мы зашли к павлинам, вот такие вот они красивые. Их как много. Мы первый раз видим столько павлинов вместе. Вот это да. Они большие. Большие такие, да, Рома? Они смотрели на их хвост. Некоторые из них хвостики большие, а у некоторых маленькие. Они себе тут кушают. Смотри, какая у них кормушечка там. И они себе кушают. А мама, они сюда накушают. Смотри. Да. Они к нам придут. Ты думаешь? Мне кажется, они еще немножко скромные. Свинка Пеппа? Ты какая свинка Пеппа здесь гуляет. А, Диана свинка Пеппа обнимает. Ага. Шарик, да. А сейчас мы будем идти к кроликам маленьким. Вот такие вот декоративные кролики. Заходим. Вот это да. Привет. Диана это место очень нравится. Ой. Они бегают, бегают. Убегают кролики от Дианы. Диана хочет взять кролика на ручки, у нее не получается. Ой, какой класс. Возьмешь на ручки? Возьмешь? Давай. Только не бойся. Давай, хорошо держим. Да, солнышко, ты мне принесла? Взял кролика на ручки. Давай. Давайте помогу. Держи. Держи. Успокойся. Держи. Вот. Не бойся. Хорошо. Молодец. Он хорош. Не бойся. Хороший, такой хороший, ты его напугала, да? Такая маленькая, красивая девочка. А здесь живут курочки маленькие, петушки. Ну вот здесь они живут, такие квакают, ходят. И говорит тип-тип-тип-тип-тип. Тип-тип-тип, говорим им. Тип-тип-тип. Тип-тип-тип, говори Диана. Ой. Видите, они кушают. Какие курочки. Диана хочет накормить. А никто не хочет у нее брать. Не хотят, да, Диана? Мы заходим к лебедям. Здесь живут два красивых черных лебедя. Вот это да. Ой, здесь еще живет черепашка, там плавает. Даже не одна. Да, черепаха там, я вижу. 5 черепашек. Они здесь спят. Это, наверное, их спальная комната. А здесь мы нашли маленьких ежиков. Смотрите, какие у них классные домики. Язык, Вот там такие ежики. язык, посмотри. У них Язык. полочки очень нежные. А здесь Ромчик нашел ламу. Ничего себе. Вот это
Мышка. Свинку. А, такая. Прикольно. Они все кушают вот Да, сухарики кушают. А здесь живет пушистая белочка. Какая она красивая. Такой хвостик. Рома с Дианой решили позаниматься творчеством. Здесь есть такой столик для деток, где можно порисовать. А здесь есть клеточка, где очень много таких маленьких птичек. Их так много на одной веточке сидит. Называются они амадины. И еще одно дерево, которое заполонили волнистые попугаи. Диана, смотри, какая черепашка. Я остаюсь. Вот такая прикольная здесь страна, енот и я. Вам понравилось? О, Ромчику понравилось. После зоопарка мы решили немножко перекусить.